долой маски и фальшивые вежливости. Скандальный проект Джулиана Ассанжа Викилекс расшатал немало кресел под политиками с мировыми именами. Публикуя секретную переписку дипломатических ведомств, Ассанж спровоцировал ряд скандалов по всему миру. В том числе в США, где способствовал падению рейтинга Барака Обамы, Исландии, где поменял законодательство о СМИ, и Кении, где изменил результат президентских выборов. Не осталась в стороне и Украина. Однако у нас опубликованная скандальная информация не получила широкого распространения. Исправить Ітуацію взяв на себе труд народний депутат і глава фонду Українська ідентичність Олег Коли були, були оприлюднені матеріали Вікіліксу. Спочатку це був шок для багатьох у світі, а потім прийшла ідея зібрати все те, що стосується України, адже з цих матеріалів випливаєш. Україна є на жаль не суб'єктом великої політики світової, а переважно об'єктом Україною маніпулюють Автор собрал всю скандальную информацию, касающуюся Украины, в одно издание – «Украина в Викиликс», дабы каждый желающий мог посмотреть на украинскую политику и политиков сквозь призму Викиликс, без украшательства и фальши. Украиноязычный вариант книги скоро можно будет увидеть в интернете, а сама книга, возможно, уже в ближайшее время появится на полках книжных магазинов. Зараз мы працюем с кількома видавництвами и магазинами для того, чтобы была возможность ее продать. А пока не домовилися, кто бажає желает... Отримати книжку, нехай звертається до мене в офіс і всім ну звичайно від тиражу залежить, бо якщо багато буде, а тираж менший, очевидно, всім не вистачить. Але першим тисячі читачам ми її презентуємо. По словам Олега Ляшка, лучше покопатися в грязному більє Січа, чим розрішити руководити страною нечистим на руку політикам. В будущем, надіється депутат, кожному українців буде звісно, хто є хто в історії України. Серед іностранних гостей посетила презентацію і замість. посла Германии Анка Фельдгузен с улыбкой приняла в подарок экземпляр книги. Говорит, подобные проекты помогут политикам быстрее понять, в современном мире невозможно скрыть свои дела. И прежде чем говорить или делать, нужно думать. Это очень интересная идея, видеть книжку с всеми материалами Викиликс про Украину. Таким чином люди могут непосредственно познакомиться с текстами, не только с частинами, которые были публикованы в газетах. Со своим вдохновителем и автором скандального сайта Wikileaks Олег Ляшко еще не встречался. Однако очень надеется познакомиться с Джулианом Ассанджем лично. Я, например, поддерживаю инициативу коллег из Норвегии высунуть Wikileaks на Нобелевскую премию. Я думаю, что э, варто поддерживать эту инициативу. И когда Ассанжа будут награждать этой премией, я надеюсь, что я буду в том палате и час час Торжественное вручение книг с автографом всем, кто пришел на презентацию, затянулось на несколько часов. От желающих отбоя не было. Чтобы размяться, пришлось делать перерыв. Нардеп лично взялся разрезать праздничный торт. Символично разрезаем, да, чтобы остальная книжка была, где Украина фигурует в скандальном плане. Алексей Мамонтов, Дмитрий Шиваев, Видеоновости.